Ну что, вопрос века. А что же это за кашель такой после инъекции тромболона? Люди не понимают, что такое треновый кашель, но очень любят его обсуждать. Все потому, что ты попал в капилляр. И тромболон очень быстро попал в твой кровоток. И организм охерел. Что это вообще такое было? Если бы причиной кашля являлось просто попадание вещества в сосуд, то почему этого не вызывает никакой другой препарат? Пар от растворителя пошел по венам, и твои легкие. Давай, дружочек, мы в отпуск. Пар от растворителя? Что за абсурд? Большинство распространенных растворителей имеют точку кипения около 200-300 градусов. Это не передоз, ты просто укололся не туда. На самом деле треновый кашель это более сложный комплекс эффектов. Во-первых, это рост простагландинов и лейкотриенов. Треноболон активирует воспалительные пути, циклооксигеназу и липооксигеназу, повышая уровень лейкотриенов, мощных молекул, которые спазмируют бронхи, тем самым вызывая кашель. Во-вторых, это активация фосфолипазы А2. Из-за усиленного липолиза и сниженного липогенеза высвобождается арахидновая кислота, предшественник воспалительных медиаторов, которые еще больше усиливают спазм в легких. А для тех, кто ищет хорошую тренировочную программу для топового прогресса, есть мой телеграм-канал.